Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. Работник МНБ отобрал землю у дихканина, а на попытке ее отстоять угрожает ему смертью. Житель Дихканского объединения Ешлык, ныне упраздненного Губадакского этрапа Дашагузского вилаята, Узакберды Кадыров, просит Гурбангулы Берды Мухамедова остановить беспредел работника Министерства национальной безопасности. Assalamu alaykum hormatly arkadaşlar, men Kadir Uzakberdi. Bu Daşaguz'un Gubadaq etrafında yaşayan Yaşıqtayxan birleşiginde dünkünüm size video çektim. Şoňa Qajan Türkeş wezipesinden peýdalanıp men baglarym ýykjak bolýan. Men 2016-njy ýylda owamyzyň owamyzyň arçyndan başlygyndan sonra bir ýatan ýer bar eken, tuda keyin özleşdireýin, şöyle ýankadan şeýit günüm göreýin diýdim. Bolýar diýdi. 2016-njy ýyldan 2019-njy ýylyň şertnaga baglaşdym. 2019-dan soň hökümete pul talap başlamadım. 2016-njy ýylda 2019-njy ýyla çeýin şonu açyp bejerseň sana berjek diýip aýtdylar. Bolýar diýdim. Oson 2016-njy ýylda da şöyle barek başladym. Mene hormat. За 9 лет тяжелого труда мужчина превратил 1 гектар безжизненной земли в цветущий сад. Но как только деревья стали приносить плоды, участок приглянулся Теркешу Гарджанову, работнику МНБ. Он грозит сравнять с землей сад с более чем 100 плодовыми деревьями и 200 тутовниками, а на попытке дихканина отстоять свою территорию угрожает ему и его семье смертью. В 2016 году 39-летний Узакберды Кадыров попросил руководителя Дихканского объединения выделить ему заросший бурьяном и сорной травой участок необрабатываемой земли, куда сельские жители выгоняли свой скот на выпас. На гектаре пустующей земли мужчина решил разбить фруктовый сад и высадить тутовые деревья. Его идею в сельсовете одобрили, но предложили оформить участок в виде договора аренды сроком до 2019 года, да еще предупредили, чтобы Кадыров рассчитывал только на себя и свои силы. А от сельсовета никакой помощи не ждал, ее, дескать, не будет. Мужчина согласился и сразу взялся за дело. Расчистил территорию, привел в порядок систему орошения, закупил саженцы, стал за ними ухаживать. В 2019 году уже обработанный и засаженный деревцами участок был взят на баланс Дихканского объединения, а вскоре, как покажут дальнейшие события, втихаря продан. Узакберды узнал об этом, когда пришел в сельсовет решить вопрос закрепления. Osan Qajan Türkeşin atası Qajan aşır geldi. Maňa gel uzakçara sen bu bağlaryň gopartmaýyn. Özüm sen oňuştur. Там ему отказали, сообщив, что земля уже оформлена на некоего Теркеша Гарджанова, работника МНБ Туркменистана. Вскоре на спорном участке появился и сам Гарджанов. Он сказал, что эта земля теперь принадлежит ему. Но раз ты вложил в нее столько труда, то давай, мол, договариваться на моих условиях. Но условия эти каждый раз менялись по усмотрению Гарджанова. В самом начале уговор был такой: Узакберды выращивает на земле выгодную для реализации сельхозпродукцию, а прибыль делится поровну. Так и было вплоть до 2023 года. Но затем Гарджанов ужесточил условия. Он заявил: если хочешь что-то сеять на моей земле, то будешь ежегодно платить мне 8000 манатов или более $400, в противном случае я пригоню сюда технику и уничтожу все твои деревья. 23-nji ýylda oğlu Türkeş Garjanow gelip milli howpsuzlykda işleýän men owa sen şu ýerleri ekjek bolsaň maňa ýylyna diýe 40 milyon төлap duryň, bolmasa ekmeýin sen bagyňa mykýan, tuduňa mykýan diýip maňa haýwat at başlady Garjan Türkeş. Menem aýtdym ýyktyrmaýyn diýdim, baglarym diýdim, men bu baglary näp saňa ýankytdyryň, ýyktyryň diýip şoň bilen ýyktyrman. Olary urşup 2024-nji ýylda özüm etdim içini. Узакберды Кадыров не согласился, сославшись на слова президента о необходимости передачи земли истинным хозяевам на основании заключенных соглашений. Мужчина сказал, что сам способен заплатить государству за эту землю, но платить 8000 манатов ему, Гарджанову, он не будет. Он также заявил, что не позволит отобрать уже цветущий сад с более чем 100 плодовых и 200 тутовых деревьев. Теперь же этому саду и небольшому домику, построенному Кадыровым, грозит уничтожение со стороны сотрудника МНБ. По словам мужчины,
Теркеш Гарджанов пользуется своим положением работника МНБ и хвастается, что может решать любые вопросы по всему Туркменистану. И это похоже на самом деле так, потому что неоднократные обращения сельчанина в этрапские и вилаятские инстанции оказались напрасными. А тем временем родственники силовика стали заниматься рукоприкладством. Они избили в селе тех, кто пытался призвать их к совести и остановить беспредел. Гарджановы грозили и самому Узакберды, мол, одного-двух таких, как ты, мы можем даже убить, и никто не докопается до истины. В селе, в котором происходят эти события, до недавнего времени было 500 арендаторов земли, и этих людей прибрали к рукам все властный Теркеш Гарджанов и его родственники, оформив на себя около 1000 гектаров плодородных земель и оставив 500 семей без источника дохода. В учете земли они также совершили подлог и злоупотребление. По документам на Гарджановых записано 400-300 гектаров пашни, а на самом деле силовик и его родня владеют 800 гектарами земли. Многие отобранные Гарджановыми участки, на которых раньше сельчане выращивали овощи, сейчас заросли бурьяном. В видеообращении, которое опубликовал блогер Абдулла Арусов, сельчанин говорит, цитата: «Люди остались без работы. У всех есть дети, которых надо чем-то кормить и во что-то одевать. У меня вот 4 детей. Этот неиспользуемый участок земли я почти 10 лет обрабатывал. Надеялся, что буду заниматься производством коконов тутового шелкопряда и выращиванием плодовых деревьев, но теперь все планы мои, да и сотен сельчан, порушены одним сотрудником МНБ. Как же он может уничтожить тутовники и плодовые деревья, когда вы, уважаемый Аркадак, указываете на необходимость и важность посадки деревьев? Когда я об этом говорю, то отец всесильного сотрудника МНБ Аширгельды Гарджанов только усмехается. Мол, жалуйся кому хочешь, мой сын сидит высоко, и он решает все вопросы. Неужели в нашей стране нет управы на этого взорвавшегося человека и его родственников? У Гарджановых есть свои тракторы и автомашины, неизвестно каким путем, полученные в собственность. Аширгельды Гарджанов намерен пригнать свою технику и уничтожить сад, разрушить мой дом. Я обращаюсь к вам, Аркадак. Помогите мне и моим односельчанам. Конец цитаты. Редакция Turkmen News нашла несколько телефонных номеров Теркеша Гарджанова. Один из них в адресных книгах других людей записан как Теркеш МНБ. Его отец Аширгельды Гарджанов имеет статус индивидуального предпринимателя, сфера деятельности – розничная торговля. Он освобожден от уплаты взносов в Союз промышленников и предпринимателей Туркменистана якобы по инвалидности. Эта история один в один похожа на историю из села Избас Либабского вилаята. Там Хуснид-Дин Базаров, родной брат хакима города Туркменабада Гуванча Базарова, отобрал у сельчан сотни гектаров плодородной земли на берегу Амударьи. Помимо покровительства со стороны брата хакима, Хуснид-Дин пользуется поддержкой другого брата, прокурорского работника Гафурджана Базарова, и так же, как в Дашагузе в Либапе, нет никакой управы на это семейство. У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, становитесь нашим спонсором.